Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Гуманитарная помощь из России под эгидой Красного Креста поступит в Украину на таможенном посту в Харьковской области. Маршрут до Луганска также уже определен. Колонна будет сопровождаться представителями ОБСЕ. Такие решения были приняты на заседании контактной группы в виде видеомоста, которое прошло в понедельник. В заседании приняли участие представители так называемой ДНР, в то время как представителей ЛНР не было. По словам экс-президента Леонида Кучмы, в Луганск будут доставлены не только российские грузы, но также помощь Украины, ЕС и США. Распределять помощь будут представители Красного Креста. Прежде всего, ее должны получить больницы, детские сады, интернаты и нуждающиеся люди, но не боевики, подчеркнул Леонид Кучма. Напомню, автоколонна с грузом гуманитарной помощи из Федерации отправилась во вторник из Нарафаминска к юго-западной границе России. Красный Крест поддерживает проведение миссии гуманитарной помощи для Востока Украины, которую инициировал Петр Порошенко. Организация готова предоставить международной миссии любое содействие. Об этом заявил президент организации Петер Маурер во время телефонного разговора с президентом Украины. Стороны достигли договоренности о том, что Красный Крест берет на себя решение всех организационных и логистических вопросов международной миссии. Также в Украину будет направлен руководитель регионального отделения Красного Креста. Россия может ввести в Украину военные силы, прикрываясь гуманитарной миссией. Об этом заявила представитель Государственного департамента США Мари Харф. Россия не имеет права вмешиваться в дела Украины, поэтому дипломат советует Киеву давать согласие на каждую акцию, которая проводится на ее территории Федерации. США снова обращают внимание на наращивание России военных сил на границе с Украиной. Это можно расценивать как подготовку к ведению войск на украинскую территорию под предлогом миротворческой или гуманитарной миссии. Нацбанк предпринимает активные шаги по оздоровлению банковской системы. По словам главы НБУ Валерия Гонтарева, уже состоялись стресс-тесты 15 крупнейших банков страны. На очереди на проведение аудита еще 20 банков. По результатам стресс-тестов будут приняты решения о докапитализации финучреждений с учетом негативных сценариев, связанных с анексией Крыма и ситуацией на востоке Украины. Валерия Гонтарева опровергла слухи о существовании так называемого списка из 50 банков, которые могут быть признаны неплатежеспособными, о чем ранее сообщали некоторые СМИ. А также о желании избавиться от мелких банков. А вот от неплатежеспособных банков и учреждений, которые отмывают средства, финансовую систему очистить необходимо, считает Валерия Гонтарева. Ситуация на финансовом рынке Украины на вечернем заседании Верховной Рады расскажет глава НБУ Валерия Гонтарева. Тем временем народные депутаты провалили все законопроекты на изменение избирательного законодательства. Ни один из шести документов не был включен в повестку дня. Затем лидеры фракции совещались в кабинете спикера. Пришли ли депутаты к компромиссу, знает наш корреспондент Вера Свердлок. Она на связи со студией. Вера, здравствуй, тебе слово. Здравствуй, Катя. Консультации завершились. Их результат таков. Депутаты договорились поставить на голосование два документа, два законопроекта. Один из них предполагает проведение предстоящих парламентских выборов уже по новой пропорциональной системе с частично открытыми списками. Второй же оставляет все так, как было. И выборы предлагается провести по смешанной системе. Однако ни один, ни второй документ не нашли поддержки в сессионном зале депутаты вновь провалили законопроекты, направленные на изменение избирательного законодательства. Тем временем в кулуарах эту ситуацию активно обсуждают политологи. Их разъяснение о таком безрезультативном голосовании депутата предлагаю послушать в прямой речи. На самом деле, главными противниками мажоритарщики, которые хотят сохранить мажоритарную систему. Партиям также открыть списки не слишком выгодно, потому что таким образом лидеры партии потеряют контроль над теми, кто будет в этих списках. Будет решать избиратель, кто из этой партии достоин прийти, а кто нет. Независимо от того, кто при власти, невыгодны открытые списки. Вообще пропорциональная система. Батькивщина будет голосовать за пропорциональные списки. Удар, так как он в команде, скажем, уже в системе, которую мы определяем как пропрезидентская. Большинство или какая-то часть депутатов, они будут голосовать за смешанную систему. Все представители мажоритарщиков, ясно, что они не будут голосовать за пропорциональную. Сейчас же депутаты работают по повестке дня, уже есть результаты. Депутаты ратифицировали два соглашения. Первое о направлении в Украину малайзийского персонала. Это около 90 человек в связи с катастрофой Боинга 777. Второй, вторым документом парламент открыл дорогу к кредиту в размере 10 миллиардов йен. Это чуть больше миллиарда гривен. Эти деньги Япония дает нам для того, чтобы поддержать бюджет нашей страны, а также а, начать реализацию необходимых реформ. А, и еще один результат на сегодня. Депутаты согласились выделить из автопарка а, Верховной Рады 41 автомобиль и передать а, эти машины Министерству внутренних дел для того, чтобы они а, более эффективно боролись с а, терроризмом, а, который сейчас присутствует на, а, в нашей стране. А, и еще одна интересная ситуация. Uh, and um... Началась после выступления, после реплики представителей «Свободы», которые потребовали поставить на голосование документы о люстрации всех чиновников. Александр Турчинов такое предложение, если честно, принял не всерьез, даже шуточно прокомментировал его, что люстрировать будут абсолютно всех и пожизненно. И это шуточное предложение поставил на голосование. Вот результат голосования был довольно-таки нешуточным. 298 депутатов проголосовали за это практически конституционное большинство а вот поставить этот вопрос на голосование во втором чтении в целом александр турчинов да и его депутаты не осмелились сейчас депутаты продолжают свою работу обсуждают правительственный законопроект направленный который пред, предлагает ввести санкции против Российской Федерации, каким будет результат этого голосования, узнаем чуть позже и обязательно расскажем вам, Катя. Что уж не без юмора проходит сегодня заседание Верховной Рады. Спасибо, Вера. Наш корреспондент Вера Свердлок остается работать в парламенте. Ну а мы продолжаем выпуск. Президент Украины Петр Порошенко подписал закон об усилении защиты прав детей в период мобилизации. Об этом сообщает пресс-служба глава государства. Отныне призыву не подлежат военнообязанные мужчины и женщины, на иждивение которых находятся трое и более детей в возрасте до 18 лет. Не будут призваны родители, которые самостоятельно воспитывают детей в возрасте до 18 лет, а также те, у кого есть дети-инвалиды первой или второй группы до достижения детьми возраста 23 лет. Такие граждане они могут быть призваны на военную службу в случае их согласия и только по месту жительства. Женщины, имеющие на детей до 18 лет, подлежат увольнению с военной службы в особый период, если они не выразили желание ее продолжить. Сила АТО проводит подготовку к дальнейшим наступательным действиям одновременно по нескольким направлениям. Под контролем силовиков находится участок трассы, соединяющий Горловку с силами боевиков в районе ясановато донецк Таким образом, группировка террористов в районе Горловки отрезана от ДНР. Об этом на своей странице в соцсети сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Продолжаются обстрелы позиций сил АТО, в том числе со стороны России. Ночью украинских силовиков обстреливали из града в артиллерии и минометов в районе населенных пунктов Успенка и Авдеевка, а также со стороны России в районе Ильинки, Семеновского, Степановки и районе Саур-Могилы. В Сарабешевском районе Донецкой области был обстрелен транспорт украинских военнослужащих, есть погибшие. Боевые столкновения с сепаратистами зафиксированы в районах Донецка, Луганска, Горловки, Первомайска и Лавайска. Всю живую силу и вооружение террористы бросили на передовую, отмечает Дмитрий Тымчук. Подразделения «Золотые ворота» и «Киев-2» обстреляли из тяжелого оружия в зоне АТО. Террористы орудовали из минометов калибра 122 и 82 мм. Бойцы вступили в неравный бой с сепаратистами, пытаясь дать отпор. Во время ожесточенного обстрела никто из украинских военных не пострадал, сообщает пресс-служба МВД. Спецбатальоны остаются в зоне проведения антитеррористической операции для выполнения поставленных боевых задач. Также известно, что сепаратисты обменялись пленными с военными. Встреча состоялась на трассе между городами Снежной и ТРС. Процедура обмена прошла без происшествий. Но Луганск уже десятый день без электроэнергии. Об этом сообщает пресс-служба местного горсовета. Областной центр полностью обесточен. Тем временем территорию города продолжают обстреливать, сообщают местные жители. Прекращены поставки продуктов, медикаментов и топлива. В городе осталось 250 тысяч человек. В Донецке ночь прошла неспокойно. Во всех районах города раздавались взрывы и стрельба. В результате артобстрела боевиков была обесточена еще одна подстанция. В настоящий момент 206 трансформаторных подстанций обесточены. Обстановка в городе сохраняется напряженной. Несмотря на это, общественный транспорт и системы жизнеобеспечения работают в штатном режиме. Более трех с половиной тысяч жителей Донбасса получили помощь на транзитных пунктах возле зоны АТО. На каждом пункте созданы все условия для временного пребывания людей, сообщают в госслужбе по чрезвычайным ситуациям. Пострадавшим оказывают медицинскую и психологическую поддержку. Также каждый может зарегистрироваться и выбрать регион для дальнейшего временного проживания на период проведения АТО. На данный момент в отмеченных пунктах находится 224 человека. В Малайзии установили личности 16 из 43 граждан страны жертв крушения Боинга 777 на Донбассе. Об этом сообщил министр транспорта страны. Власти Малайзии работают в тесном контакте с правительством Нидерландов и других стран, граждане которых стали жертвами трагедии. Напомню, пассажирский лайнер малайзийских авиалиний разбился в Донецкой области 17 июля. Погибли все находившиеся на борту пассажиры и персонал. Всего 298 человек. Беларусь и Казахстан отказались поддержать запрет России на импорт продовольствия стран ЕС. По словам белорусского лидера Александра Лукашенко, запреты России не касаются его страны. Минск будет покупать любые необходимые продукты. Придерживаться такой же позиции Казахстан. Вместе с тем, Минск поддержит Москву в вопросе транзита европейских товаров на территорию России. Запрещенные Кремлем продукты пропускать не будут. Украина в лидерах экспорта зерна. С начала текущего маркетингового года продажи зерновых составила уже более трех миллионов тонн, сообщают в Минагрополитике. В частности, пшеницы экспортировано 1 миллион 324 тысячи тонн, кукурузы 362 тысячи, ячменя практически полмиллиона тонн и 31 тысячу тонн других зерновых. Кроме того, на корабли загружено 158 тысяч тонн зерна. Цены на зерновые колеблются в зависимости от региона. Напомним, украинские аграрии в 2013-2014 маркетинговом году поставили на 42% больше зерновых, чем в предыдущем сезоне. На этом у меня все. До встречи!